Значит, настоящая кубковая игра, чем они в принципе, отличаются. На, на данном этапе, конечно, на усталости уже э, так сказать, выходило исполнение в плане взятия ворот, то что мы не сделали в лице Чичикова, мог решать за, за несколько минут не забил и естественно прекрасный гол Берко забил и в принципе решил исход данного поединка. К ребятам претензий нет. Старались, вплоть до 120 минуты. Мы все-таки пытались отыграться, сделать еще 2-2, значит, и перевести пенальти. К сожалению, не получилось. Ну, вот так вот. Пожалуйста, вопрос. Задача победить? Как? Задача победить была, чтобы сыграть выше с командой Ганна. Естественно, задача в этой игре была как игра, ничего их не может быть. Была единственная задача, мы приезжали сюда за победой. Пожалуйста. А на сезон первого какие задачи? Задачи были озвучены президентом, они, они, остаются, и мы будем их выполнять. Ну, в этих пятерках, пятьдесят. Да, да. Первый. Скажите, пожалуйста, это тенденция тренировок сегодня, не только в первой лиге, не в премьер лиге. Команда проиграла, никому претензий к игрокам нету. Как понимать, я не понимаю этот вопрос. Команда ну, проиграла, никого нет Я сказал, по отдаче, ну, по самоотдаче, самоотдаче. самоотдаче нет претензий. По исполнению, по мастерству есть претензии, конечно, есть. Но, ну, команда по, проигрывает, Но ну, по желанию ну, ребята старались, хотели отыграться. До 120-й минуты ну, результат то напряжение держал. Ну, мы не забили, Николаев забил. А по мастерству, по исполнению есть, конечно, претензии, будем работать над этими моментами. Прежде всего, хотел бы отметить кубковый характер матча. Мы до игры знали, что значит, соперник очень непростой. У них есть, идет перестройка, так как и у нас. Психологическое состояние команды, скажем так, качается в сторону как негатива, так позитива. Все это мы учитывали. Но соперник удивил нас, боевой такой бился до конца, при том, что у нас было больше моментов, при том, что мы владели, скажем, игровой инициативой, имели больше создали, но могли и пропустить. Поэтому абсолютно кубковая игра. На мой взгляд, все-таки мы были ближе к успеху и заслуженно победили. Пожалуйста, вопросы. Замены, если можно прокомментировать, чем я, Галинкова. Здесь комментировать очень просто, потому что, во-первых, было мало времени для восстановления. Во-вторых, очень вязкое поле. Дожди, поле не успело восстановиться. Обеим командам было сложно играть. И поэтому эти футболисты уста, видно было, что они сейчас чаще, чаще ошибались обычно. Поэтому абсолютно логичные были замены. И те футболисты, которые вышли вместо них, они добавили и Ковалев, и Берко, и Ордынский. Поэтому сегодня замены сработали. Там один нюанс, мы не спешили с заменами, потому что 120 минут мы предполагали, что может быть такое. Мы же играли на кубку в этом году 120 минут. И всего лишь три замены. Мы же по регламенту премьер лиги играем. Поэтому мы не спешили. А так я считаю, что сегодня проявили бойцовские качества. Нам не очень сложно в чемпионате психологически. Поэтому я не рад этой победе именно с точки зрения выхода из психологической ямы. Поэтому я с оптимизмом смотрю на будущее. хватит ли сил у очень много сил от него а впереди поединок Молчевский с лидером непростой поединок. Успеете или восстановиться? Будем стараться. Плюс еще дорога тяжелая. Но я думаю, несколько футболистов будет в других играх. Мы предполагали, уже может чуть мы играть. Может быть, не кто-то из защитников не будет. Мы будем смотреть, потому что очень много травм сегодня было на поле. Мы видим, что футболисты очень много ссадили, борьбы сверх сегодня сверх предостаточно было борьбой. Поэтому я не исключаю появление трех-четырех новых футболистов. Но здесь не угадаешь, можно варьировать состав и футболисты. Иногда уставшие лучше играют, чем свежие. Поэтому мы понимаем, что в общем-то будет очень сложно. Но будем настраиваться на победу. Олег Викторович, сегодняшняя победа – это будущий наш матч Наверное, с премьер-лига команды. Ну, есть предпочтение видеть. И дополнение, да. Кого бы хотели представить? Или вторая лига, или премьер-лига? Нет, нет. Все команды без исключения хотят видеть премьер-лигу. Даже в первом, в этом сочетании. Я объясню, что все футболисты хотят себя сравнить с премьер-лигой. И чем выше уровень, тем интереснее будет играть. Поверьте мне, уже опыт, опыт есть, что мы хотим иметь ну, по минимуму евро, команду еврозоны. Логично. Поэтому мы праздник хотим только... праздник для зрителей сделать, чтобы зрители не только нас увидели, они и так нас видят. Они чтобы увидели сборника Украины, чтобы всегда приехали звезды украинского футбола. Поэтому будем держать кулаки, чтобы выпала команда как можно сильнее. Еще вопрос. Как вы считаете, последняя встреча с болельщиком как-то повлияла на игру игроков в команду? А, на игру может быть не повлияла, но повлияла на настроение футболистов, потому что мы увидели разных болельщиков. Мы увидели те болельщики, которые пришли на встречу, которые переживают вместе с нами, которые живут э -э командой, которые хотят нас поддержать. И те болельщики, к сожалению, их очень мало, но они крикливые, которые кричат с первой минуты масса о том, чтобы кто-то куда-то уехал и так далее. Ну, это просто смешно. Это вызывает, я думаю, этим ребятам, которые тратят время и хотят нас как-то унизить, я им советую идти в кабинет Клаб, если есть такой отдел в Николаеве или там КВН. Не нравится продукт, не ходит. Не нравится мне художественный фильм, я не хожу в кинотеатр. Логично, правда. Если нравится команда, ты приходишь и болеешь за команду. Поэтому встреча с болельщиками принесла нам пользу психологически. Мы уже две игры не проиграли. Поэтому мы благодарны за откровенность. Мы искренние, болельщики искренние. Поэтому нам, в принципе, мы сейчас себя чувствуем нормально.